Я буду готовить и показывать как я буду готовить у нас и дом. показать а не переживайте меня, у меня все хорошо реально вот так у нас все у, у нас тут очень красиво это потому, потому что мама уехала Но на Это сектора, да? Это наши ну, подставки. Он задал, э, вот он решил, Наша за... а, гостиная. Ну, он сказал, он меня. Наш он туалет. Меня порядок э, в доме, который совершенно не касается всех остальных. Э, И обувь. Наступила ночь, и нужно пока готовят френки-смесь для сектора. Мы будем это сказать. делать на белой доске. Да, нам понадобится сказал, кролик смесью, вот не не такой, специи. Увидел... Следующая нам понадобится тарелка. Следующая нам понадобится ложка. Следующая нам понадобится жидкая штучка, которую я еще не знаю. Я быстро на тарелку, пока она не разлилась по всему столу. Фух, я успела. Теперь мы сыпем кроличий супик. Готово, мы насыпали. Спасибо сказать кролику надо. Нам уже ложка не очень-то нужна, но все равно нужна. Кролик нам уже не нужен. Все, я, я убрала. Теперь нам надо ложка перемешать эту жижу, которая еще не знаю, что это такое. Ну, это похоже на кашу. А даже похоже на йогурт. Фух, еле-еле перемешали. Очень твердые. Теперь нам ложка не нужна. Сто процентов. Ну все, убрали. Теперь нам это дать секторе. Да. Я все, я выхожу из кухни и несу это секторе. Скоро будет все готово. Приятного аппетита.